Привет, меня зовут Аня. Мне 17 лет. Я хожу в школу, но мне не нравится учиться, а нравится ходить и возвращаться домой. Да, я вам сейчас расскажу. И это тайная жизнь домашних животных первая. Я сейчас сплю на своей кроватке, любимой, и буду вставать. Какой же сегодня хороший денек. Только в школу. Так, кушать я не буду, ничего не буду. Заберу портфель и иду в школу. Все. Ай, ё-моё, какая же я неуклюжая. Все. Пока, дом. Ну вот я и в школе. Отащу-ка я портфель. Все. Ай, ё-моё. Положу. Все, я его положила. Ой, звонок, бежим! Блин, надо не опоздать. Ага. Бегу. Все, бегу. Стой, подожди. Все, пошел. Ой. Как всегда, я последний. Так, где остальные? А остальные заболели. Понятно. Так, к доске выходит Катя. Да. Так, ты учила правила? А какие еще правила? Значит, не учила. Нет, я учила, просто я забыла. Ну, там русский, ну, как пишется, с двумя «с» или там. Короче, поняла. Угу. Так, английский. Пишется с двумя «н» или с одной? С одной «н». Молодец. А лысьва пишется с двумя «с» или с одной? Конечно же, с двумя. Короче, ладно, садись 5. В доске Ани. Так, расскажи, текст это предложение или несколько слов. Текст это слово или несколько предложений, связаны по смыслу. Нет, неправильно. Блин. Давай не поставить. Так. К доске Максим. Давай расскажи мне текст это. Текст это слово или несколько предложений. Ой, садись. Дзынь-дзынь. Математика сейчас. Идем в столовую. Ура, столовка! Давай уже, заходи. Так, Максим, пошли. Опаздываю, иду, чтобы звонок не прозвенел. В классе нет никого.
Аллилуйя, поел. Так, сейчас. Ой, надо не опоздать. Бегу. Ой-ой. Ой. Так, здесь я сижу. Все. Ай, ё-моё, что я все падаю. Все. Ой, ой. Как всегда, я упала. Дзынь-дзынь, дзынь-дзынь. Все. Урок. Математика у нас. Все подготовились? Да, все. Так, выходи, Катя, к доске. Окей. 5 плюс 5 сколько будет? 5 плюс 5, 25. Молодец. Дзынь-дзынь, дзынь-дзынь. Почему-то так длинный, быстрый урок. Всем домой. Так, все, пошла. Все, валю. Бежим, пока нас не заметили. Всем пока-пока, ставьте лайки и подписывайтесь.